Добро пожаловать на вторую часть нашей экскурсии по австралийскому крейсерскому танку Sentinel. Всем всегда нравится рассматривать танк изнутри, и это совсем небольшая машина, поэтому вы точно останетесь довольны. Пока мы еще не перешли к обзору мест членов экипажа, отмечу одну деталь. В первой части я говорил об отверстиях в башне, предположительно для стрелянных гильз спаренного пулемета. Оказывается, они не для этого. Второй конец желоба находится здесь. Он защищен решеткой. Такие отверстия есть и на других Сентинелах, но я думал, что там устанавливались перископические приборы, а решетку просто поставили вместо них. Нет, это действительно просто желоб. Вы что-нибудь в него опускаете, и оно выпадает с другой стороны на борт корпуса. Я понятия не имею, зачем кто-то бы стал этим заниматься, или зачем вообще строить башни с такой штукой. Я поспрашивал сотрудников музея, и оказалось, что никто не знает, зачем желоб. Если у вас есть догадки, оставляйте комментарии под видео на YouTube. А если австралийцы мне все же скажут, то мы добавим аннотацию к видео. Но пока я совсем не понимаю, зачем придумали это отверстие. Итак, башня. В ней располагалось 3 члена экипажа. Сейчас я нахожусь в люке командира. Наводчик находился впереди, а заряжающий занимал место справа. Командирский люк очень простой конструкции. 2 створки, открывающиеся в разные стороны. Командирская башенка вращается. Сейчас она зафиксирована в этой позиции. Перископические приборы наблюдения. Один впереди, другой сзади. Учитывая, что это все приборы наблюдения командира, обзор у него ужасный. Конечно, в начале 40-х у многих танков был плохой обзор, но все же здесь он мог бы быть и получше. Я сейчас стою на кресле командира. Оно полностью в мягкой обивке. По совершенно непонятным мне причинам кресло поворачивается на шарнирах. Не знаю, зачем вообще вращать сиденье командира, да и места здесь для этого маловато. В общем, здесь нет ничего особо интересного, кроме антенны беспроводной связи. Поэтому давайте заберемся внутрь. Итак, мы на месте командира, и я сразу вас предупрежу. Это, возможно, худшая конструкция башен из всех, которые я видел. И не забывайте, что я побывал в Матильде. Я сейчас сижу в единственном положении, которое может принять командир. Смотрит он в таком случае правее башни примерно на 2 часа 2,5. Передняя часть танка на самом деле находится левее. Причиной этому является близкое расположение кресла командира и кресла наводчика, которые находятся прямо передо мной, и мы вернемся к нему чуть позже. 2 перископа, один впереди, другой сзади. Они закрыты бронированными затворами, которые можно поднимать и опускать с помощью этих рычагов. Справа приборы управления радиостанцией, а точнее здесь можно выбрать 2 набора настроек для нее, обозначенных радио А и радио Б. Сама радиостанция имела номер 19 и устанавливалась в нишу башни над баком с водой. Вода в него заливалась через горловину вот здесь. Она использовалась как питьевая вода, а также для охлаждения пулеметов. Но официально это питьевая вода. Здесь также хранились и другие вещи, но вообще у командира нет приборов управления танком, мало свободного пространства, и учитывая, что перископы не дают хорошего обзора, он вполне мог вести бой стоя и высунувшись из люка. Стоит также отметить, что здесь есть полноценная подбашенная корзина, но здесь достаточно места для доступа в моторный отсек. Он закрывался большой сдвижной панелью, которая в закрытом положении служит своего рода теплоизоляционной перегородкой между моторным отсеком и другими отделениями корпуса. Но самой дверцы я здесь не вижу. Зато здесь есть направляющие, по которым она перемещалась. Прямо подо мной, возле стенки моторного отсека, находится приборная панель с датчиками давления для каждого из 3 двигателей. Так что если вам нужно провести штатное обслуживание 2 ближних к вам двигателей, вы можете добраться до них через подбашенную корзину.
Также можно отключить каждый двигатель от раздаточной коробки. Например, вы можете оставить первый и третий двигатель подключенными к раздаточной коробке, а второй соединить с карданным валом, если вдруг есть проблемы с теми двумя двигателями. Я переместился на место наводчика, и здесь просто невозможно находиться. Я питаю особую ненависть к Jagdpanzer 38T, потому что расположение членов экипажа в нем просто отвратительное. Но здесь все еще хуже, намного хуже. Как вы видите, я развернут на 45 градусов вправо, и чтобы прицелиться, мне нужно наклоняться вперед вот таким образом, разворачивая корпус практически на 90 градусов. Кто-то, конечно, может сказать, что на практике с работающим электроприводом башни можно развернуться чуть удобнее, но тогда вам нужно убедиться, что ручной привод отключен, если его вообще можно отключить. В инструкции об этом четко не говорится. Иначе рукоятка повернется и оттяпает вам ногу. И дело не в том, что я высокий. Дело в том, что вы можете посадить сюда 10-летнего мальчика, и ему тоже будет не хватать места. Что интересного есть у наводчика? Давайте начнем с того, что находится слева. Во-первых, здесь есть несколько ящиков для укладки вещей. Смотровая щель находится впереди слева. Она расположена прямо в маске орудия. С помощью специального рычага можно ее открыть. В теории звучит отлично, но на практике я не могу даже дотянуться до рычага отсюда. Не говоря уже о том, чтобы использовать его. Да и вообще, я не понимаю, как можно расположить голову таким образом, чтобы что-нибудь отсюда увидеть. Укладочные ящики на пути будут мешать, и они привинчены. Все, что здесь можно сделать, это открыть смотровую щель, чтобы внутри танка было немного светлее, а так она совершенно бесполезна. Для управления башней есть ручной и электрические приводы. Это руль электропривода, который вращает наводчик. Думаю, его даже можно назвать рулевым колесом или рулем управления. Электрический привод работает на моторе под напряжением 40 вольт. Генератор для этого мотора расположен под подбашенной корзиной. Генератор получает энергию из раздаточной коробки, в которой объединяются мощности 3 двигателей. Это значит, что если двигатели не запущены, электропривод поворота башни работать не будет. Он никак не соединен с аккумуляторами. Следующая проблема — двигатели не всегда работают с одинаковой скоростью, поэтому напряжение, которое генератор подает на 40-вольтный мотор привода, может быть разным. Чтобы стабилизировать напряжение, здесь установлены 2 шунтовых электродвигателя. В инструкции подробно описываются особенности установки 3-го шунтового мотора на реверсивный электродвигатель. Я ничего из этого не понял. Я не электрик. Может быть, электрик может прочитать инструкцию и все там понять. Мне достаточно сказать: это электропривод поворота башни. Ниже и правее находится рукоятка ручного управления башней. Она расположена примерно на 15 сантиметров дальше и 5 сантиметров выше сидения наводчика. Обязательно будет вам мешать, если поставить ноги вперед. Еще правее находится орудие. Это 2-фунтовая пушка. Это орудие австралийского производства с отчетливой ступенчатой формой, в отличие от более привычной, плавно сужающейся к передней части. Наведение осуществляется свободно. В инструкции говорится о плечевом упоре, но здесь его нет. Приводов наведения орудия тоже нет. Есть только 2 большие рукоятки в самом низу. Примерно полметра вверх от пола башни. На них расположены 2 спусковых механизма, по одному на каждой рукоятке. Один для пушки, второй для спаренного пулемета. И я сейчас пытаюсь понять, как наводчик должен был вести бой, если у него 2 руки лежат на спусковых механизмах, и поворачивать башню он не может. Или одна рука здесь, другая здесь. Это ж как надо изогнуться, чтобы управлять этим танком? Нет уж, пожалуй. Орудие, как я уже говорил, произведено в Австралии. Оно не содержит никеля. Для своего времени, то есть с самого начала 40-х, 2-фунтовое орудие было весьма неплохим.
Но к 1942 году, когда появились первые «Сентинелы», оно уже стало устаревать. А когда были произведены последние машины AC-1, эти танки уже смотрелись просто бесполезными на современном поле боя. Единственным утешением было то, что они, скорее всего, неплохо бы смотрелись в бою против японских танков. Один из них установлен прямо перед этим музеем. Хотя называть японские машины танками тоже довольно громко, учитывая их посредственное бронирование. Такое вот здесь место наводчика. Помимо телескопического прицела, у него нет никаких приборов наблюдения. В инструкции показан перископ над наводчиком, но в этой башне его нет. И я не припоминаю, чтобы он был на другом «Сентинеле», который я осматривал пару недель назад. Возможно, это модификация позднего этапа производства, или, может быть, его вообще сняли с производства. Думаю, что я не в полной мере передал, насколько ужасна эта башня. И мне неприятно это говорить, потому что я хочу, чтобы Sentinel мне нравился. Я люблю всякие необычные странные штуки. Но ни за что на свете я не скажу, что это нормальная башня с продуманной конструкцией. Странно то, что это действительно большая башня по сравнению с другими башнями на танках с двухфунтовыми пушками, но внутри в 100 раз хуже, чем в башне Матильды. Далее место заряжающего. Забраться на место заряжающего оказалось чуть проще, потому что ограждение противооткатного устройства можно откинуть в сторону. Правее орудия находится крепление для спаренного пулемета. Это пулемет Vickers калибра 7,9 мм. Да, он большой, очень большой. Можно стрелять из него целый день, если у вас, конечно, есть столько патронов для него. Действительно большой пулемет. С водяным охлаждением. Это значит, вам нужна система охлаждения воды. Эти трубы ведут к водяному насосу, установленному здесь сзади. Он подает воду к пулемету через главный резервуар, который наполняется вот здесь. Снаряды для двухфунтовой пушки небольшие. Здесь хранились снаряды первой очереди. Отмечу, что большинство снарядов хранилось в полках, закрепленных на полу корпуса. Мой локоть сейчас стоит на одной из них. По каким-то причинам некоторые из них отвинтили и разместили в башне. Еще здесь есть кран. В британском и американском английском он называется по-разному. Вы можете налить себе чашечку освежающей, но все же довольно теплой воды. Больше об интерьере башни Сентинела рассказать нечего. И я буду рад поскорее отсюда выбраться. Меня иногда спрашивают, как я умудряюсь не ударяться головой в такой тесноте. Я парень высокий, и разные штуки так и хотят ударить меня по голове. Но у меня уже выработалось своего рода шестое чувство, которое предупреждает меня об опасности. Не знаю, видно ли это по видео, но моя голова буквально кричит: «Ты сейчас ударишься, ты сейчас ударишься!» И так на протяжении всех съемок. Думаю, это что-то да значит, потому что я бывал и в других тесных машинах. И да, эта башня не получает вообще никакой оценки. Наконец-то я выбрался из башни и продвинулся в переднюю часть корпуса. Здесь два рабочих места — курсового стрелка и мехвода. Что касается люков, ну, бывало и похуже. На ум сразу приходят Комет и Т-34. Эти люки не выглядят широкими. В любом случае, давайте заберемся внутрь. Ну, не так уж и плохо. Похоже, сглазил. Все, я внутри. Отлично. Я на позиции курсового стрелка. И здесь неплохо, но я, наверное, не хотел бы сидеть здесь продолжительное время. Сидение можно регулировать. Как и у мехвода, у стрелка есть перископ, направленный вперед. Можно менять угол его наклона, и он должен вращаться, но в данном случае он намертво зафиксирован. Перед ним находится смотровое окно с бронированной крышкой, открывающееся вручную. В крышке есть смотровые щели, на всякий случай. И еще одно смотровое отверстие находится слева, его также можно открыть. Ну и, конечно, для выполнения непосредственных задач у стрелка есть
Курсовой пулемет. Это тоже пулемет Викерс калибра 7,9 мм с водяным охлаждением. Отличный пулемет непрерывного огня, который можно ввести как раз благодаря водяному охлаждению. Бак для воды, такой же, как у заряжающего, находится слева. Двигатель для насоса установлен прямо перед стрелком. Они закольцованы в две трубки, которые ведут в правую часть пулемета. Оптическим прицелом пулемет не оборудован. Стрелок может целиться только по трассерам, которые он видит через свой перископ. Бронированный кожух пулемета очень тяжелый. В отличие от пулеметов с воздушным охлаждением, таких как, например, Беса, которые устанавливались на британские танки и не требовали дополнительной защиты, кожух водяного охлаждения Викерса требовал защиты от шрапнели, поэтому был установлен массированный бронированный кожух в передней части танка, о котором все столько говорят. Он напоминает что-то из анатомии. Чтобы компенсировать вес кожуха и самого пулемета, в задней части пулемета установили противовес. Пулемет удерживается несколькими стопорами. Есть стопор горизонтального и вертикального наведения. Все очень просто. Нужно его открутить, и внезапно теперь орудие можно наводить по вертикали и горизонтали. На этом все о рабочем месте стрелка. Отмечу еще, что конструкторы покрыли мягким пеноматериалом, который, правда, уже рассыпается, кромку шва, образовавшегося при литье корпуса, чтобы стрелок не бился об него головой. Довольно тонкие металлические листы на полу корпуса прикручены к литому корпусу, так что пол не является его частью. А теперь переходим к рабочему месту мехвода. Наша последняя остановка — позиция мехвода. Движение в Австралии левостороннее, поэтому приборы управления справа. По первым впечатлениям, здесь не так плохо, как в башне. Похоже, эта робкая похвала больше звучит как проклятие. Забираться и вылезать из люка неудобно. Он достаточно узкий, и если вы забираетесь в него лицом к корме, потому что так проще, вы не сможете развернуться. Если выбираться в спешке, то легко можно удариться головой. Еще больше проблем создает кожух пулемета. Створки люка откидываются в стороны, и кожух башенного пулемета не дает полностью открыться одной створке. Она открывается примерно на 2/3. Но я бы все равно назвал это неудовлетворительным. Слева от мехвода находится коробка передач. История трансмиссии Sentinel стала настоящей сагой. Проблема была в том, что в Австралии в то время не производилось трансмиссий, способных справиться с мощностью в 400 лошадиных сил, которую выдавали 3 двигателя. Как решили этот вопрос? Сначала австралийцы хотели просто купить у американцев коробки передач M3 Medium. Но американцы производили эти коробки для танков, которые поставляли британцам. Темпы производства были очень высокими, поэтому австралийцам они могли предложить только трансмиссии от M2. А может быть, мы просто возьмем схемы для производства этих трансмиссий и построим их сами? Конечно, ответили американцы и передали австралийцам все необходимое. Инженеры посмотрели на схемы и поняли, что это были новые технологии. В Австралии просто не было оборудования, чтобы производить трансмиссии. «А можно нам еще и оборудование?» — спросили они. «Без проблем», — сказали американцы. «Мы поставим его вам в марте 42-го или, может быть, ближе к его середине». Это было недостаточно быстро. Следующее предложение — сделать коробку передач настолько мощной, насколько возможно, а потом уменьшить мощность двигателя соответствующим образом, раз уж не получается найти трансмиссию мощностью 400 лошадиных сил. Поэтому был разработан план Sentinel с 2 двигателями Cadillac. Назывался он AC-2. Этот танк должен был быть меньше, легче, и потеря одного двигателя не должна была сильно ощущаться. Эта идея была сразу обречена на провал, и от нее быстро отказались. Наконец, австралийцы все же создали собственную коробку передач.
Это коробка передач со скользящими шестернями, поэтому никакой модной синхронизации в ней нет. Двойной фрикцион, рычаг переключения передач слева. Сцепление, как вы можете представить, осуществляется с помощью педали. Не могу сказать, что она удобно расположена, но до нее можно добраться. Если осмотреться, мы можем увидеть тахометр в виде какой-то странной стрелки, непривычной круглой формы. Индикаторы давления масла, спидометр выше, пробег на счетчике 373 километра. Для обзора при задраенном люке мехвод использовал перископ и амбразуру с бронекрышкой, которая сейчас закрыта, но ее можно открыть. Приборная панель находится перед мехводом. Так как на танке установлено 3 двигателя, на панели по 3 прибора для каждого двигателя. Переключение света фар, но это немного другое. Зато есть 3 выключателя зажигания, 3 стартера и 1 аварийный стартер. Выше кнопка для активации системы пожаротушения. В моторном отсеке находятся 2 прометиловых огнетушителя. Нажимаете на кнопку, и они срабатывают. Они оборудованы автоматическими датчиками. В моторном отделении их 8. И если температура превышает 250 градусов Цельсия, огнетушители активируются. Неплохо для своего времени. Ниже 3 амперметра для 3 генераторов. 3 индикатора температуры, а 3 индикатора давления масла ближе к задней части корпуса. Управление осуществляется с помощью 2 рычагов, выполняющих также функцию тормоза. В инструкции настоятельно рекомендуется как можно чаще использовать трение-качение для остановки танка вместо тормозов. Думаю, никто не хотел потом возиться с их заменой. Скорее всего, это было не очень удобно. Управление с постоянным радиусом поворота. Минимальный диаметр поворота составлял 17,5 метров, что довольно неплохо для стандартов того времени. У Шермана, если я правильно помню, это значение равнялось примерно 21 метру. При 3 двигателях, конечно, имеется некоторый избыток мощности. Так что если один двигатель выходит из строя, его можно отключить вручную. Механизм сцепления установлен между корпусом двигателя и раздаточной коробкой. А если вдруг стартер одного из двигателей не работает, вы можете отсоединить его, увеличить обороты на 2 других двигателях, а затем снова включить сцепление забарахлившего двигателя. Это должно вернуть его к жизни. Конечно же, всем интересно узнать, как быстро мог ехать этот танк. Деление на спидометре доходит до 65 км в час. Но, как обычно, это слишком оптимистично. Согласно инструкции, максимальная скорость переднего хода составляла 38 км в час на 5-й передаче и 5 км в час задним ходом. Ну вот и все. Это был Sentinel. Даже не знаю, любить его или ненавидеть. Учитывая все трудности, с которыми столкнулись австралийцы, он должен нравиться. Но после того, как я побывал внутри, а сегодня я был там впервые, восторга он у меня не вызывает. Возможно, поэтому и построили всего 63 таких машины. Проблема была в том, что конструкторы так и не смогли исправить все дефекты. В частности, были серьезные недостатки с системой охлаждения и радиооборудованием. И это вполне понятно, ведь страна до этого никогда не производила танки и вдруг решила построить первоклассный крейсерский танк. Даже опытные производители танков откладывали выпуск машин, которые требовали серьезных доработок, таких как Кромвель и Першинг, пока все проблемы не были устранены. Проект Sentinel получил развитие. Большую часть построенных танков составляли модели AC-1 с 2-фунтовыми пушками. Чуть позже стало понятно, что нужно орудие помощнее. А вторым орудием, которое на тот момент производилось в Австралии, была 25-фунтовая пушка. Это было в большей степени артиллерийское орудие, а не танковое. Но оно применялось в обеих ролях в Северной Африке, а его бронебойные снаряды имели хорошие показатели бронепробития. Эта пушка была лучше, чем 2-фунтовка, а также могла вести огонь осколочно-фугасными снарядами, что для танка весьма полезно. Однако 25-фунтовая пушка и снаряды для нее были такими большими, что пришлось избавиться от пулеметов, чтобы орудия и боеприпасы могли поместиться в корпусе. Но танк без пулеметов никуда не годится, поэтому эта идея не оказалась успешной.
Следующей модификацией стал Sentinel AC-4. Там использовалась башня от модели AC-3, в которую устанавливалась 17-фунтовая пушка. Для начала нужно было ее протестировать. Для этого рядом установили две 25-фунтовые пушки и проверили, может ли башня выдержать отдачу. И она смогла. Так что можно было легко установить 17-фунтовку. Но я не знаю, каким образом это орудие должно было быть пригодным к эксплуатации. Оно едва помещалось в Шермане Firefly. А двухфунтовая пушка занимала много места в Сентинеле. Да, башня меньше, чем у Марк 4, но все же. Но затем война для австралийцев изменилась. Они больше не сражались на открытой местности в Северной Африке, а сконцентрировались на угрозе, исходящей от японцев. А снаряд 17-фунтовой пушки, наверное, пробивал бы броню японских танков насквозь, вылетая с обратной стороны и не нанося никакого урона. Помимо всего, в Австралии просто не хватало ни на что ресурсов. С населением в 7 миллионов человек танки пришлось строить железнодорожникам. Поэтому начались проблемы с железнодорожным сообщением. Потом у австралийцев наступил момент просветления, когда они по-новому посмотрели на то, куда должны расходоваться ресурсы. К тому времени британцы уже стали поставлять в Австралию танки «Матильда», всего около 200 единиц. Американцы строили М3 Medium и М3 Light сотнями и посылали их в Австралию. Так что, где бы австралийцы не собирались воевать, они использовали американские или британские танки, но не «Сентинелы». Кроме того, для каждого австралийского танка понадобился бы отдельный набор запчастей. Это просто того не стоило. Производство «Сентинелов» прекратили. Как я уже говорил, всего было 63 машины. Основным боевым танком стал М3 Medium, затем М4 Medium. «Матильды» были популярны в Восточной Азии. Так что на этом история «Сентинела» закончилась. Осталось всего 6 танков. Один в музее в Бовингтоне, 2 в Кэмпсе, один в городе Покапунил, и еще один в военном мемориале в Канберре, а также AC-3 в частной коллекции. Имя владельца вспомнить сейчас не могу, так что если вы хотите вживую посмотреть на Sentinel, езжайте в Австралию или сюда в Бовингтон в танковый музей. Надеюсь, вам понравилась наша экскурсия. Увидимся, когда увидимся. И последнее. Помните те овальные панели на бортах корпуса? Я не мог понять, что это такое, потому что они были приварены. Оказалось, что это аварийные люки. Довольно плохо сконструированные. Я думаю, что от них было бы больше проблем, чем пользы. Поэтому их просто заварили.